Добрый вечер, Александр Подпорин, Саша. Послание очень короткое тебе. Я решил его записать, потому что писать это одно, но мне бы хотелось тебе вот лично выразить то, что я хочу. Держу в руках твою книгу, которая прилетела с Киевской волны, с твоим автографом. Огромная благодарность. Эта книга займет достойное место на нашем рабочем столе. И с сегодняшнего дня, можно сказать, я считаю ее самой сильной настольной книгой, которая заняла достойное место вообще в нашей жизни. И, судя по всему, очень многое начинает меняться. Даже вот я ее держу в руках, а происходят уже серьезные изменения. Ну и, пользуясь случаем, естественно, хочу выразить благодарность твоей жене Оле, потому что вот здесь она присутствует, это чувствуется, это однозначно видно. И дай Бог вам здоровья, ребята. Спасибо за то, что вы есть, спасибо за то, что вы делаете. Всего доброго, до свидания. Привет со Святой Земли. Всего доброго.